достанешь ты там. А вообще они должны вот так вот раскрываться. Ну это если этот плод, я не знаю. Когда они созревшие, они Кстати, должны похож вот на который ты сорвала в лопаться, тот раз. да? А может и не это, я не знала просто. Ну там другое дерево было. Значит, это не это, значит другое. Там листочки такие вот были, узенькие-узенькие. Охраняй. Смотри, какое-то дерево. Вон сколько балконов обвило. Виноград. Виноград это. И каждый ест виноград, да? Один посадили. И смотри, сколько этажей его едят. С той стороны тоже Да. сделали. Вот здесь его посадили, виноград. Надо нам тоже сделать И вот так. первый этаж ест виноград, последнего второй, считаю. третий. А четвертый, наверное, не Четвертый. складывался, и им туда не дали его. Раз, два, три, четыре, пятый не складывался. Да. И вот здесь вот едят виноград все этажи, кроме пятого. Пятый этаж, короче, обделили. Прикольно, да? Ага. Открыл окошко, сорвал виноградинку. Дома страшненькие, да? Угу. Вот это дерево нравится. Пальмочки, видишь? Они сейчас цветут как все равно, вот старые дворовые, они уютные. Да, здесь тоже вон все едят виноград. Ой, тут вообще не смотри, сколько, да? Ага. Тут солнце, наверное, больше. Смотри, там вообще вон кисти прям висят. На том, смотри, балконе в воде. Да, вижу. Вон, видишь? И там, и тут. Да тут мало, вон там вообще грозди черные. Вон везде, смотри. Ой, а там вообще окна нету. Смотри, что сделали, вообще окна нету. Ага. Нет, я так не хочу. Как ты тоже, да? Тут снизу уже виноград весь ободрали. Интересно. Придумывается. Ага. Интересно. Эти старые дворы, конечно, они такие уютные. Но... Да? Угу. Такие же. Ага. Ну, уютные, но я бы, конечно, на квартиру не хотела. А ты? Точно Маяковского один не хотели это? Это вот это вот. Да. Здоровая детская площадка. Не пожалели места. Вон там стояли с ним. Ого, рука домовой. Маленькая шапка, как она да? Смотри, какой тут этот. Да. Не, красивее нашего этого сожжения О. в Краснодаре. Ну, управляется, который на почве этого делает. ЖК. Ну скажи! Понял. Красивее, вот я еще нигде не находила. Они прям молодцы.